шуты, господа. Хочу вам порекомендовать данное масло, которым я пользуюсь уже не один год. Масло от компании Петра Канада. Вот. Проездил и на этом масле уже порядка 80 тысяч километров. Заливаю я в свой автомобиль. Автомобиль у меня Hyundai Grandair 2007 года выпуска. С двигателем 3,3 объем. Данное масло мне посоветовал человек, мастер, который устанавливал мне газобаллонное оборудование четвертого поколения, Галайка Александр Васильевич, за что ему очень благодарен. Специально убрал, господа, плиту, чтобы было видно, что действительно у меня стоит газовое оборудование. Вот мои газовые форсунки. Но ну, редуктор там спрятан, его так сразу и не видно. Значит, что хочу сказать по поводу данного масла. Данное масло Петр Канада Суприм 5В30 Предназначена для двигателей Работающих как на бензиновом топливе Так и на газе После того как залил это масло По рекомендации Что я заметил Заметил что пропал стул гидрокомпенсаторов И перестал Перестал двигатель жать масло До этого жрал масло Пол литра литра от замена до замены Двигатель гораздо мягче работает что еще из этой продукции я пользовался я заливал сюда же в этот автомобиль в коробку автомат масло Петра Канада Dura Drive что заметил, заметил то что коробка начала гораздо мягче включаться и не так стал греться двигатель еще вот что немаловажно еще в моей семье есть еще один автомобиль Hyundai Elantra MD 2012 года с объемом мотора 1,8 на данный момент не могу предоставить автомобиль. Но поверьте на слово, заливаю точно такое же масло. На этом масле автомобиль проехал порядка 40 тысяч. Оба автомобиля, замечу, брали с автосалона. После того, как залил это масло, экономия топлива на Элантре упала от полулитра до литра по компьютеру. Так что, господа, всем рекомендую масло. Очень много плюсов. Тем более сразу не хотел лить, сразу боялся, потому что марка неизвестная для меня тогда была. Я почитал много отзывов, почитал форумы. Масло делается методом крекинга. Масло изготавливается непосредственно в самой Канаде. Масло премиум класса. Так что, господа, езжу, радуюсь, советую всем. Плюсов много, минусов не обнаружено. Спасибо за внимание.